Лесные массивы в Краснокутском районе – уникальная территория. Это единственное место на востоке Украины, где пересекаются разные природные зоны – Полесье со степь. Здесь сохранились болота на различных стадиях зарастания – от озер до зарастающих сфагнумовых болот с плавинами, трясинами небольшими. На границе природных зон обитает живность, которую не увидишь в других местах региона. Так только здесь можно встретить гнездовье черного аиста, обнаружить европейскую норку. По оценкам ученых, ее осталось всего несколько сотен на всю страну. Ученые регулярно делают открытия в краснокутских лесах. Раньше не подозревали, что бобры могут существовать в таких средовищах. Их шукали на речках, на каналах. Никто даже не надеялся, что они живут в таких группах, в закрытых водоемах, непроточных. Но, как мы видим... Зараз вони тут живут и чудово себе почувають. Вокруг полезких болот с березовыми рощами посадки сосны растут стройными рядами. Местное лесничество выращивало их для продажи древесины. Эта плантация молодой сосны едва ли не единственное напоминание о том, что совсем недавно здесь проводились сплошные санитарные рубки. Растения посадили буквально за три года до того, как эту территорию объявили заповедным участком национального парка. Теперь здесь не то что рубить растения, даже сажать их запрещено. Плантация развивается так, как полагается в дикой природе. В 2009 году президент подписал указ о создании национального парка «Слобожанский». В постоянное пользование ему должны были передать больше 5000 гектаров земли. Вот только землепользователь Гутянский лесхоз передавать территории, ставшие заповедными, не торопится. Уже три года вопрос висит в воздухе. Первым шагом должна быть нотариальная звода землекористовача. Директор а. Его нотариальная сгода, на подставе цієї изводы, выготовляется клопотание перед Кабмином про надание дозвілу на разработку технической документации. Многочисленная переписка с лесхозом ни к чему не привела, говорит директор нацпарка. Хотя поддержка есть на всех уровнях. Сделать заповедными земли под Краснокутском согласны и в Киеве, и в Харькове. Она уже прошла стадию погоджения в Державном агентстве лесовых ресурсов управления екології. <гум> наступный этап для того, чтобы выготовить Держак, потребует теперь погоджения, натурально засвечено погоджение ДП Гутянского господарство. Проблемой безземельного нацпарка озаботились руководители области. На совещании, посвященному созданию заповедников в регионе, природному парку Слобожанский уделили особое внимание. На директором государственного предприятия Бутянского резервного хозяйства Наборка Виктора Николаевича не предоставлено нотариально заверенное согласие на передачу земель. Таким образом, директором государственного предприятия э, тормозится вопрос передачи земель Национальному природному парку. Тем самым не выполняется указ президента Украины. Первый заместитель губернатора Валентин Дулуб мечет молнии. Требует подготовить ему докладную записку с точными цифрами и фактами, чтобы глава обл. администрации помог решить вопрос. Кто не хочет кто не хочет создавать и охранять природу? Кто не хочет, чтобы у нас в Харьковской области все замечательные места были заповедны? Кто такой у нас герой? В лесхозе же разводят руками и рады бы передать земли в собственность нацпарку, тем более, что предварительное согласие на создание заповедника давали, но не могут просто так отдать такие большие участки. Передача такої кількості землі це належить до компетенції Кабінету міністрів України. Уже є такі певні так, приклади так, по, по деяких інших областях, де в парку передавалася певна територія, і там було тільки через рішення Кабінету міністрів. Пока в областной администрации разбираются, кто первый должен официально признать национальный парк, лесхоз или Кабмин,